Привет, дорогие подписчики и зрители канала. Меня зовут Артур, мы продолжаем играть в GTA 5. Мы играем за Тревора, и сегодня нам нужно разобраться с братьями О'Нил. Вернее, с теми из них, кто остались живых, потому что, насколько вы помните, в первой половине игры мы разнесли их просто в пух и прах. Там дошло до того, что дом просто взорвали к хренам вместе со всеми сидевшими там людьми. Они к тому времени уже были трупами, так что им было без разницы. Чего? Что? Я даже понимаю, кто это сделал с моей машиной. Ой, что это за порнография? Ну, получилось прикольно, по-моему. Короче, это просто... Что будет, если Даше в руки дать приложение iFruit? Что она сделает с твоей машиной? Ну, ладно, пусть будет такая. Хорошо, пойдем. Офигеть, порядок такой. Hey, Jimmy, it's your dad. Listen, if you get this, can you give me a ring? Tell your mom too, will ya? And Tracy. Изуродовала моя машина. Daddy's been a bad boy. Please, son. You want a sniff? The fuck is wrong with you? Now see, the way I see it, this country was built by and for gasoline. So I'm just trying to prove my patriotic duty by, you know, doing this stuff. Смотри, гладит что-то. It's cheap, but it's good. Gasolina? No. Wow. Sorry, Mrs. M. Jesus. Mikey, you want a beer? Oh, shit, I'm sorry, I don't have any low carb. Fuck you. So where'd you two go when you went out, you and your boyfriend? Why do you care? I don't care. Just trying to conversate. Well, I was out putting some people in their place. Ah, you know, there's more to this gig than just going crazy all the time, killing everyone in sight. Just because I like the life and you feel guilty about it doesn't make you more of a man than me. And you know what? Deep down, I know you believe the bullshit. Picket fences, the fucking happy endings. And your street philosopher bullshit, that's gotten you real far. Oh yeah, you've achieved perfect balance. Balance? You've gone. Man, 10 years in the sun, your brain has melted. You say words that have no meaning. What is balance, huh? Huh? Did I fucking kill only on the weekends? So Monday, Wednesdays, and Fridays, I'm doing yoga and meditation. Tuesdays and Thursdays, hookers and sticking up joints, huh? You call me mad? Fuck, compared to you, I'm the sanest motherfucker I know. Oh. Yeah, sane. Okay. I am so fucked. Yeah, fuck, now you're gonna stop being an asshole? I don't know, but I'll try. Well, that, I like your honesty. I spoke to Franklin. Why? Unlike you, he hears that his homie's having trouble, right? And he has no problem coming to help. So you're ensuring that we lie low? Out here, by calling LS and inviting a known accomplice of ours, you know, to what? Come out here, what, for a little visit? That is so fucking typical of you. So typical. You don't even ask about the trouble. You instantly think about yourself. You're right. I did do that. Apologize. It's not good enough. I'm leaving. Huh? I might die. Hope you're happy. Right. Hey, I'm coming with you. No. Yes, I am. No. If nothing else, then to get out of this fucking dump. You're not going. Have fun, boys. Oh, I'm going. Make sure. Don't stay out too late. Этот неплохо, я посмотрю. Хорошо, поедем на брутал-мобиле, который теперь далеко не такой брутал-мобиль. Ну ладно. So what is Franklin doing for you anyway? Tailing some guys, Mikey. Tailing. А, мы сейчас за Франклина играем. Ну окей. Кстати говоря, давно за него не играли, что-то по нему пипец соскучился уже. Ну, я давно уже за всех не играл, вообще очень давно не играл в GTA. Предыдущие серии, вот это вот я записал после очень долгого перерыва, где-то недельного. О, Нилы, мать вашу. О, чертик. Отлично. Так, мне стрелять не надо в них? Просто катиться? That's right, child.
We're gonna fuck them up as soon as Trevor get here. Hey, man, me and Chop on these punks. We coming up to WH, north of Chumas. All right, the O'Neill brothers are coming to us. I think they was about to send one of them anti-tank rockets into your Vespucci condo. Нормально. One of your roomies told them that you was gone. Доброго, доброго. Okay, so, if you're on the WH, that means you'll be coming through Raton Canyon, right? Shit, I guess. Good. Me and MT are gonna take the company chopper and meet you there. Company chopper, yes, Michael. О, куда вы полетели-то? That's right off. Frank, you still there? Yeah, I'm just about holding on to the road. We're taking the chopper and we'll head you off. Deal with these business-stealing pricks on the road. Hey, dog, can you, like, get on it? Because these dudes is rolling hard. We're 5 minutes out from the chopper. Так, давай выруливай, давай, уйдет же сейчас. Блин, как тут сложно ехать. Давай, все, погнали. Elk in the road! Shit! Приехали, парни. Hellfire! He yours, Chop. Let's do this shit. Так, берем винтовочку. Oh, shit! Вроде никого. Trevor, man, shit, you there? There was a deer in the road, man. These motherfuckers crashed out. They crashed? They dead? Nah, they gone. They ran into the fucking woods, man. I need air support like right fucking now. Так, окей. Что-то так посмотрю, мы недалеко уехали. Ну, don't worry. Incoming! Аэродром. А вот мог у него уже. Сейчас в Нилом, похоже, настанет совсем край. Incoming? Man, you're all business. Yeah, well, this is kind of important. These men don't like me, and they know we're back in the sandy shore, so... Here she is, the Biz Ellie. Remember, she ain't mine, she's the company's. Так, хорошо, погнали. В какую сторону нам надо? Туда куда-то? Ну да. Look, why do these guys, the O'Neills, want you dead anyway? There was a deal. A contract to end all contracts. Serious multinational stuff. I was this close! And they stole it off me. Hold up. If they stole your business, why do they want you dead? Wow, what's with all the questions? Can't you just take my side for once? Hey, I'm coming along for the ride, ain't I? Yeah, but I sense your heart ain't in it. Yeah, I'm lucky my heart ain't in a pie on your kitchen table. Always with the quips. You're such a depressing cynic. Oh, poor Trevor. I'm sorry I'm a human being with thoughts and feelings and emotions. Wait a second. I remember this chopper. We used this to break into the IAA building. You stole it from the FIB? Not so. I took it in lieu of payment. There was a rifle on board too, so if your panties... Hey, we here on the ground. Them hick dudes in the woods. That model is fitted with a thermal scope. Look for their heat signatures. Тепловые сигналы. Так, хорошо. Это у нас... Нет, это у нас какие-то кролики. Я думаю, будет довольно сложно найти. Это, допустим, что такое? А, нет, это наш вундеркинд. Давайте посмотрим, что вот это такое с краю. И это с краю какой-то человек. Вполне возможно, наш пациент. Давай. Нет, это похоже олень был. Ну ладно. Хорошо. А вот один из них. Не спешим. Попницу тебе прям. Нормально? Check the river. They might be trying to float out.
Так, речка, где у нас речка? Блин, да где они? Япона мать. Кругом одни олени. Тут тоже что-то не то. Давайте все по порядку, короче, исследовать, потому что так мы будем долго искать. Хотя... Нет, в основном все тут кучкуется. Вот это вот что такое. Так, ну того человека засчитали? Нет, я его убил. Ты кто? Что? Это был Бигфут, то есть Йети, то есть снежный человек, насколько вы поняли. Это была пасхалка в игре. Так, вот это что такое? Это волк? Блин, да куда вы спрятались, мать вашу? Вот это вот, допустим, что? Это вообще далеко. Так, хорошо. Ладно. Что-то у меня только по этому берегу все отображается. Давайте аккуратненько уже найдем их, потому что, блин, куда они могли деться? Ну, один, насколько я понял, готов. Или это все-таки был олень? Сложно сказать. А ты вот кто? Всплыл. Твоя проблема. Хорошо, попробуй найди. Ну отлично вообще. За камнем. Так, песик, давай-ка я за тебя поиграю. Хотя я тебя контролировать-то толком не могу. Хорошо, ладно, переключаемся на Франклина. Я думаю, нас выведет. Выстрелы откуда-то с того берега идут. Воу. Сейчас, походу, там по кускам полетит вертолет. Это было непросто, но и не сложно. Это было скорее прикольно. И мы увидели эту пасхалку, которую я и хотел найти. Так, чё где? Чопик, давай быстрее, пожалуйста. Туда? Это почему-то мне напоминает... А, вон ты, значит, где. Идентификацию Борна. Помните, там в лесу в конце бой такой был? Эпичный. Давай, давай, что-то я выдохся. Во, сейчас. Только подберем. Теперь давайте и тебя подберем тоже. Короче говоря, по-моему, было вообще шикарно. Я люблю такие миссии. Не, ну трейлер все круто, конечно. Вот это я называю эпичная миссия. Где-то дальше по сюжету, если мы будем там... Вернее, не по сюжету, а если будем взаимодействовать с Клитусом, второстепенным персонажем, то у нас вроде как откроется охота, и там можно будет реально уже побегать вслазь по этим холмам. Но это будет уже потом. Конечно. Да не важно, это же Тревор. Так, окей, давайте спускаться. Вертолеты, кстати, в этой игре мне очень нравятся, как управляются. Довольно легко с ними обходиться. При том, что физика довольно реально сложная.
тихо, аккуратно. Don't it feel good, huh? Helping a friend in need? Come on, Chop. Come on. Oh, yeah. Taking out some hillbilly crank dealers on a blood feud. That's what I live for. Hey, Trev, man, we gonna borrow this and head back to town. Sure. Come on, Michael, man. I'll drop your ass off on the way back. Chop, get in. See you back at Castle Phillips, Mike. Yeah, thanks for the warning. Так, окей, теперь у нас на повестке ограбление военного конвоя. Так, ну в голову никто не пытался попасть. Окей. Хорошо. Где его найти? Так, колонна с армейским снаряжением находится... Находится вот тут. Вот. Ну, то есть она двигается, пока я приеду туда, она будет где-то еще. На хвосте написано Trevor Enterprises. TP Enterprises. Trevor Phillips. Так, ладно, погнали. Я не знаю пока, что я там сделаю. Ну, просто пулемет достану, да убью всех, наверное. Так будет веселее. Так, ну что отсюда типа не проехать? GPS что ты делаешь? Ну, тут, может, не по правилам, не знаю. Так, давайте послушаем Fluid. Или это Fly Low, как она это называется. Так, мне кажется, туда налево поворачивать сейчас не стоит. Сейчас стоит проехать до упора прямо. Погнали. Перегородить дорогу и начать убивать. Сам грузовик, насколько я понимаю, взрывать не стоит. Это запрещено. Но... Насчет всего остального, почему бы нет? Так, вон, катится. Хорошо. Укрытие бы получше, конечно. Ну, пока голые руки. Хотя, в принципе, прям за этим и буду прятаться. Так, вот и он. Воу-воу-воу, тихо. Чуть не вошло. Еще кто? Еще, по-моему, кто-то. Так, он сзади вышли. Так, ты изведи, ты был просто свидетелем. Вау! Неплохо. Свободен, подбираем пушки. Это было довольно просто. Так, хорошо, и уходим. Звезды есть. Если есть, то лучше сейчас куда-нибудь спрятаться в дикую местность. Я думаю, появится сейчас. Но, как я и говорил, ничего сложного в этом нет. Если опыт есть, то, в принципе, такое дело разделывать вообще в легкую. Хорошо, 1.5 километра. И сейчас, я думаю, все-таки что-то нам на хвост появится, потому что не может же это все быть настолько просто. Или нет, посмотрим. Так, а нам кроме военного оружия, то есть оборудования, еще что-нибудь нужно? По-моему, нет. Людей мы наняли, и можно уже начинать грабить банк. Я бы, конечно, хотел, чтобы реально уже дали акваланг. Но, видимо, это будет потом. То есть, чтобы он напрямую продавался в магазинах оружия. Надо, ладно.
Все, приехали, по сути. Вот у этого озера просто очень охота спуститься уже. Нет, вообще спокойно все прошло. Пипец. Грабь, убивай, глубинки здесь вообще что угодно делай. Помните заваруху около вот этого заведения? Тоже было довольно показательно. Как мы там человек 50 убили, наверное. Никакой полиции, ничего. Даже прятать особо не пришлось. Ну, окей. Хедшоты я не умею ставить. Ну как, я умею ставить, но быстрее просто убить. Липкий стратег, это стики-бомбами. Да ну, у нас веселее прошло, по-моему. Хорошо, так, что еще мы можем сделать в этой местности? Ну, для начала я хочу вообще посетить Life Invader, потому что давненько мы там не были. Почитаем, что там вообще происходит у Майкла, что происходит у Тревора. Лестер, бро! We got ourselves some military hardware. It's parked out back in my office. All right. We might be ready to move on this thing. Meet me up in the lab. Окей. Так, ну если мы туда пойдем, то это начнется большая миссия. Давайте сначала мы пойдем в интернет. Так, СМИ и развлечения. Life Invader. Тревор Филлипс, род занятий. Директор международной корпорации. Семейное положение. Любая дырка сгодится. Хорошо, что ты вернулся, Тревор. У нас теперь команда мечты. Я тебе достану бензин. Ну и бензин потом он нюхал, короче говоря. Тревор вообще какой-то ушибленный. Давайте про Уэйда почитаем. Так, не так. Два друга. Тревор вообще так подумать, он реально очень одинокий, да, человек? Ну, то есть понятно, что у него характер такой, но... у него вообще никого нет. Это, по-моему, довольно печально. Наконец-то избавились от него, теперь можно жить спокойно. А, это Флойд. Ах ты ж маленький. Мистер Малина в покое. Конечно. Так, ладно, за Майка там, за Франклина почитаем потом. Хорошо, что у нас еще есть. В принципе, кроме сюжетки, здесь, по-моему, Клитус. Я не знаю. Давайте съездим туда. Я просто большое дело уже хочу за него браться, когда реально будет побольше времени. Сегодня нас время поджимает. То есть в следующей серии начнем заниматься этим ограблением века. Кто-то говорил, что квадрик можно тюнинговать. Ну, я бы тюнинг не назвал, там в основном на производительность. То есть я это покажу, но когда буду играть Майком, потому что у Франклина что-то у меня совсем денег мало. Я думал, после этого ограбления будет побольше, но пока что что-то вообще никак. Hello, little birdie. Hey, bud. What you doing? Nothing. What you up to, Cletus? Hunting. Hunting what? Tirees? Nah, just stuff. Windows, antenna, tires, vermin. Ah, so that was you. Tis the season for it. I don't give a shit about no season. Ah, good, huh? Don't let the regulations get you down. That's what I'm saying. Hey, you want to come hunting with me? It'd be real neighborly of you. Hell, why not? All right then, up here with you. Нормально. Такой ДМБшка. Отслужил. I got just a thing. Let's raise some hell, neighbor. Oh, I'm in. I'll introduce you to one of my all-time favorite pastimes. You're gonna love this. Okay. You see them three big satellite dishes? A decent shot, and they'll go down easier than a whore's drawers. You're a real pillar of the community. Half the folks in this town would sell their own mother, and most of the other half already did. Screw them. Так-то да. Yeah, that's it. Give them hell. Shoot another one. Так, а где? Вот она, по-моему. Или это то, не то? А, нет, вон по карте же отображается. Так, на вторую. No more reality TV for you, Mrs. Gilbert. Okay, one more for the road. Не. Boom! Didn't I tell you this would be more fun than a barrel full of pussies? Ну, как тебе сказать? No denying that.
Now drive us up to that abandoned motel. I got an even better idea. Такой акцент вообще крутейший, просто типичный реднековский такой. Глубинка Америки. Очень смешная вообще манера говорить, по-моему. Какой аппарат такой? What now? We're gonna try our luck on something less stationary. Ooh, liberals? Nothing as slippery as that. You'll see. You've got way too much time on your hands. Nah, this is just a bit of foolery. I've been busier than hell with the real hunting. The money and wild organic meat these days, you wouldn't believe. Them hipsters will give you their parents' last dime for it. It's gotten so I can't even keep up with the demand no more. All this eat local, small batch, farm-to-table bullshit. Here we are. Так, было прикольно. Такой отель. I bet you never shut out the tires on a car before. Oh, you'd be surprised. Well, let's see what you got then. Ain't you gonna shoot anything, Cletus? Nah, I do this all the time, and I want to see how you deal with a moving target. This is perfect right here. Pick a car and shoot a tire. Good, plain, old-fashioned fun. Да, легкая вообще, наверное. Не особо. What? Так, хорошо, не спешим, короче. Это не так просто, как мне казалось. Just for the hell of it. А то я попал, кстати говоря, да? That's it, beauty. And again, Trevor. Или нет? Так, а что если сюда лупануть? Нет, надо новую тачку какую-нибудь выбрать уже. You're slower than molasses on a cold day. Да спокойно, все нормально. Damn fine shooting, Trevor. Right, let's change it up. Come on, follow me. Just two fellers killing time in small town America. Don't get much better than this, does it? The two most popular guys in town. Am I glad I ran into you? Ain't nowhere near this fun being antisocial on your own. Whatever cranks your tractor, I say. What's up next on the hillbilly anarchist agenda? Ever shot anything with a face? Крысы бегают, пипец. Let me ask it again. Ever shot anything with a face on four legs? Now, Cletus, it's important you realize I'm a man plagued by vicious rumors. Fine. Let's head for the roof. I seen some coyotes hanging around down by the road. Reckon it would be real neighborly of us to get rid of a couple. And we are nothing if not neighborly. Так, наверх. Наверх, так наверх. Я так чувствую, что они с Тревором подружатся, реально, парни. На общей волне находятся. Отсюда. Окей. Давай, веди. Вон, я уже вижу койотов. Но не спереди. 6 штук. All right, I see him. Looks like we got two packs of coyotes down there. Take a few of them out, and the rest should scatter. Так, ща все будет. Я хочу просто двоих сразу попробовать. Так можно, нет? Ну, ладно, давайте так. Sing to me now, song dog, and another. Пипец, побежали. Оп. Так, это был промах. А где вторая стая? А вон они. That should do it. Nicely done. I reckon you should tag along next time I go hunting out at Palito Bay. I'll show you how to bag an elk. Why not? All right, gotta go. I'll send you a text when I'm about. Так, ну короче, понятно. И следующее задание, насколько я понял, у него это... То есть уже охота, и мы сможем нормально охотиться. Ну, в принципе, давайте на этом прощаться. В следующей серии пойдем на большое ограбление. А всякие там охоты и прочие второстепенные задания, мы их успеем выполнить завсегда. Так что на этом все. По-моему, под конец было довольно весело. Такой, не знаю, типичный Redneck Rampage. Надеюсь, вам тоже понравилось. Увидимся в следующей серии. С вами был Артур. Всего хорошего. Пока-пока-пока.
Mama got something to tell you.